Пришло время покрасить вторым слоем. Как бы я не хотела, но пластик придется покрасить вторым слоем. Ну, фокусируйся. Есть такие белые пятнышки, а сам камин прокрасился хорошо, но вторым слоем не помешает покрасить. Цвет очень приятный мы выбрали. Такой серенький, особо не маркий. Вот с белым сравнить. Он когда мокрый, он довольно темный. Вот мне остался последний кусочек. И камин пусть высыхает наш. У нас тут были дрова, но дрова были березовые. Я брала у знакомой, у нее печное отопление, и она давала нам березовые дрова. И получается, что в принципе мне они, наверное, немножечко приелись, и я хочу купить высокие свечки толстые. Я видела такие камины искусственные со свечками. Вот надо посмотреть, сколько стоят свечки, и, возможно, вместо дров мы поставим свечки. Ты видела, дочь, свечки, когда в камине? На картинках не видела? Хотя я сейчас пересмотрела, хотела вставить картинку со свечками, и мне что-то попадались такие некрасивые. И я подумала, что они похожи, как будто в церкви что-то зажженное. Так что, наверное, пойдут на место у нас дровишки все же. Краска быстро высыхает. Это хорошо. Я на себе тут суши наделала. Рыбка, огурец, рис, сыр, который мы делали сами из кефира, да. Мы их не разрезаем, суши, мы так делаем, мы наедим. Соус только соленый какой-то купили мы, да? Очень соленый. Так, только крошки потом убери. Нас угостили клубничкой. Она настолько сладкая, настолько ароматная. Я думаю, что она, наверное, какая-то скрещенная, возможно, с земляникой, потому что такой вкус необычный. И аромат такой. Я такой сладкой никогда не ела. Но это не земляника. Если только, как скрестить земляника, клубника. Клубника нет. Ну, в общем, клубни земника. В общем, наверное, скорее всего, это что-то скрещивается. Кисточку разминаю вторую. Какая-то она жестковатая. Я ее намочила вот и разминаю об тряпочку. Размяла кисточку. Хочу лестницу, вот эти части все, покрасить в темно-коричневый. То, что Вадим хотел в серый, но я хочу в коричневый. Посмотрим, как будет смотреться. Маленький кусочек какой-нибудь я попробую покрасить. Я думаю, что нормально. Зашивать мы ее пока не будем, лестницу, но когда она полностью вся будет шоколадная, вровень со ступеньками по цвету, то это будет смотреться гораздо лучше. Так, краску мы покупали МАФ, эмаль для наружных и внутренних работ. Тут эмаль уже будет вонять на все. Ну вот я начала уже красить. Даже покрасила под ступенки. Это у нас ламинат. И я даже вот умудряюсь покрасить ламинат. И мне кажется, это смотрится гораздо лучше, чем красный цвет. Еще, наверное, все же я и внутри покрашу на всякий случай. Надо только там протереть. А так, наверное, должно быть неплохо.
коричневый цвет против красного. Я уже вся чумазая. Если дома нет растворителя, то это будет трындец. Но мне нравится результат. Еще будут покрашены вот эти металлические стойки, а между ними будут доклеены обои, потому что обои еще не везде наклеенные. Еще вот и до лестницы. А здесь не знаю, до какого периода буду клеить. Возможно, до розетки или до угла, может быть, скорее всего. Посмотрим. Ну, пока у меня задача закончить лестницу. Лестницу я крашу. Все деревянные элементы тоже крашу, чтобы в один цвет был. И не знаю, хватит ли краски туда дальше подлезть. Ну, я думаю, что хватит. И вот эту часть еще надо будет коробку отодвигать. И боковушки тоже подкрашивать. Яна переделывает ногти. Спилила страшные белые, как вы говорите, как у Дракулы. Теперь у нее будут аккуратненькие, красивенькие ногти. Никто не запрещает экспериментировать. С длинными поэкспериментировала. Сейчас я чуть-чуть другую форму выпиливает. Я уже Нет, выпилила. мне кажется, ты покрыла их, нет? Чем я их покрыла? Это всего лишь база. А, база. Ты цвет уже выбрала? Нет. Давайте с вами выберем цвет, какой у нее будет. Какие-то они все яркие. Ты же сказала, хочешь нюдовые. Я сказала, что я хочу яркие. Ты сказала, яркие хочешь? Я не понимаю, чем ты слушаешь. Мне показалось, ты сказала, не яркие. Так тут разгуляйся. Вот этот красивый цвет. 95. Который. О, смотри, как классно было бы. Серенькие, 99 и 95. Чисто блестящие. Ну, мне с этой блесточкой. А это все или еще есть? Еще есть. Но нету. Не хватило, короче, мне этих пальцев. Пальцев не хватило. Ну, это они тут такие некрасивые. По факту, что они же будут блестеть, да, вот этот синий, он будет получше смотреться. Я могу сказать, какие я делала. Тут белого нету. Это был этот, вот я вот такой вот делала цвет. А, ну это я помню, да. И делала какой-то, по-моему, должен быть цвет, который менялся. Помнишь, я делала такой? Почти первый, который я сама делала. Вот такой По-моему, приятный цвет. А, и вот эти я делала. Помнишь? Ну, хороший. Вот эти, по-моему, я делала. А, нет, вот этот цвет, который что менялся. переворачиваешь? Помнишь, вот этот, который менялся? Этот раз? Да. А хочу я, наверное, или желтенький. А, ты говорила точно, что желтенький хочешь. Но этот яркий, этот более бледный. Ну, да. Этот такой более оранжевый. Вот сложно выбирается. Да. Ты вторую руку делаешь, да, теперь? Да. Здесь Один наращивать, что ли, будешь, да? Нет. Ну, этот какой-то короче. А, ты еще не все попилила? Еще не все. Вот эти еще 3 пальца осталось. Хорошо. Я Покажем чесаться вам, не что могу, получилось. мне неудобно. В следующий раз Неудобно буду делать почесаться? Все, в следующий раз буду делать себя. Все. Потом вам покажем, что у Яны получилось. Но это будет, наверное, уже не сегодня. Всем пока. Всем пока.